Дорогие слушатели, милые друзья, предлагаю вам сейчас настроиться вместе со мной на приятную прогулку. Прогулку, где мы будем просто путешествовать в мире поэзии, путешествовать по дорогам внутреннего мира. Это наполнит вас радостью, зарядит божественной энергией, позволит заглянуть вглубь себя и немного порассуждать, зачем мы в этом мире? И не придаст вам и мне радости общения с высшими потоками света. Приятного прослушивания и в добрый час нам. Муза с грустью посмотрела, а в глазах слеза дрожала. Мне вдруг тесно, слышишь, стало. Заточень я пропала, от себя меня искала. Мы давно с тобой дружим, брось хандрить, печаль и стужа. Если стих кому-то нужен, я к тебе вернусь на ужин. Сядем вместе на пригорке, солнышко рукой коснемся, по пыльце цветов пахучих пробежим или пройдемся. Наклонилась я поближе к мини-синим василечкам, улыбнулась, жизнь вдохнула. С музой вместе вновь порхнула. Однажды время пролетая, спросила: «Милое дитя, давай с тобой поиграем. Скупнемся в речке ты и я. А хочешь, можно даже в прятки. Я буду вот за тем холмом. Или в цветах зажмусь украдкой. Могу запрятаться я в сон. Мне хорошо всегда с тобою», — малыш на ушко прошептал. И дунул он на одуванчик, что крепко так в руке держал. Взлетели в небо в ярких красках его прекрасные мечты. Малыш был беспредельно счастлив. А дружишь с временем ли ты? Емуна повернула вспять. Деревья радуга светили. Вдруг птицы стали щебетать. Цветы, как девицы, зардели. Вриндаван голову поднял. То Кришна заиграл на флейте, и мантию закат отдал, как может дать жених невесте. Так вечер сказок наступал. Любовь сюда манила гопи. Они то падали без сил, то с ног неслись на соль на ноте. Но почему глаза горят? И почему слеза росою? Наверное, Кришна бросил взгляд. Вокруг запахло лишь весною. Так до сих пор манит он нас. И флейта звонко нам играет всю ту же ноту, ту же соль. Какое счастье! Так бывает. Море дышит приливом-отливом. Звезды слышат, что шепчет заря. Корабли выплывают с заливов, поднимая свои якоря. Гордый ветер рвет листья с деревьев и ласкает их небо лазурь. Вдруг мустанг, заблудившийся в прериях, хочет сбросить с копыт свою дурь. Есть гармония в силе движения. Это танец из вечной любви. Так смотри же поближе, приятель, и лови этот миг, и живи. Научись познавать его веды. Мать Веданта нам в Гите дана. Песнь любви о себе Бог поведал. Сам Всевышний, Он с нами всегда. Откройте мир себе, откройте. Впустите ветер нежных трав. В нем запах леса вы найдете и глубину высоких скал. В нем где-то там за поворотом лазури нежный огонек. Он так торжественно свободен. В жару он жаждущий глоток. Там солнце рожь волной играет, и флейта нежностью манит. Ничто тебя там не печалит, ведь там Господь везде царит.